Это та работа, которую люблю и которая нравится и которая дает возможность выжить в это тяжелое время. Вот. И работа, которая приносила и приносит больше ну, положительных эмоций. Потому что бывают ситуации, когда ты можешь оказать помощь ну, какими-то своими поступками, ты можешь как-то повлиять на будущее того же ребенка, хотя приходят даже и взрослые, которые иногда даешь совет и берешь из жизни, то есть из того периода, который сам прожил. Вот. Ну, скорее всего, что это, это такое вот, может быть, где-то маленькое хобби, которое перешло уже в профессию и уже 20, 20 почти два года. Вот в, этом, в этом зале я работаю и 22 года не меняю профессию. После службы в армии демобилизовался, и тяжелые были времена, и шел развал Советского Союза, вот, и вот, действительно какая-то была необходимость в занятиях единоборствами, потому что, ну, как бы никогда не боялся ходить ночью по улице, но такой был период, когда действительно, ну, больше, наверное, боялся за свою семью. Первая тренировка была тяжелая. Я был в хорошей форме, только демобилизовался. Вот, и на утро мне было очень тяжело подняться. Вот, и я понял, что я не настолько силен, то есть все-таки нужно заниматься. Регулярно, три раза в неделю, вечером, после работы, ездил на тренировки. Вот, потом поступил в институт и продолжал учиться в институте и еще как бы продолжать тренироваться. Мастер, который привез каратэ в Японию, и его считают, ну, большинство во всем мире его считают как бы вот, ну, отцом э, современного карате. Это был мастер Дичин Фунакош, Фунакуш, вот, и была создана японская э, ассоциация каратэ. Джикея потом она реформировалась, э, немножко изменила свое название и э, цель... Цель преподавания карате было уйти от жестокости и больше развивать личностные качества. И вот на первом месте было такое качество, как главное совершенствовать характер и быть как сильным, так и умным. Хотя если при необходимости он может, может и быть и защитником, и воином. Вот. Ну и плюс это была первая система, которая была принята в Окинаве для подготовки вооруженных сил. Манера ведения поединка сводится не к обмену ударами, а задача нанести решающие атакующие действия и при этом остаться невредимым. То есть цель поединка сводится как бы к фиктованию руками и ногами без обмена ударами. Многим это не нравится, потому что сдерживать себя намного сложнее, чем просто сделать больно. Я начинал работать тренером, у меня не было деток, были только взрослые. Вот. И где-то проработал в 3-4 года. Я стал работать с детками, потому что взрослые, которые занимались, стали проводить своих деток на тренировки. Вот. И э, пришлось перестраивать и методику подготовки, потому что э, в советской системе физического воспитания не было методичек, не было методик, как преподавать карате. То есть обучение проходил я на факультете физоспитания, и мы за основу брали обычно это легкую атлетику, это э, та методика, та информация, которая есть у нас, и она очень хорошая, и она ложится в основу всей нашей деятельности. Вот. Но так направление все-таки было восточное, было очень много подводных камней, и очень много моментов, которые мы постигаем вот в процессе длительной работы. И мы вот на своих ошибках, на ошибках наших учеников начинаем для себя выискивать какие-то вот тонкости, тонкости нюансы. Вот. И когда э, детки первые получили признание, они стали чемпионами, это вот был 96-й год, это были чемпионат Вознесенска, Южноукраинска, чемпионат Николаева. Вот. И мои первые ученики, которые имели там желтые-оранжевые пояса, это как бы начальные пояса в карате, они получили признание, получили первые места. Вот. И как-то немножко им завидовал, потому что я в карате тогда не имел таких еще побед. Вот. Но это потом подстегнуло тоже самому продолжить выступление. Вот. Но все равно как-то за учеников я больше радовался, чем за себя. То есть у меня тоже были победы, я был и чемпионом и области, и был чемпионом Украины многократным, и был э, призером э, международных европейских турниров, но э, как-то это я уже воспринимал, я уже был более такой взрослый, зрелый, и когда все-таки ребенок достигает победы, я вижу, что он радуется, я вижу свои, свои как бы плоды своего труда, и потом я вижу его труд, потому что он не останавливается, идет дальше, то все-таки для меня больше более приятно, когда мой ученик превзошел меня и смог сделать, может быть, то, что я не смог сделать. Вот. Иногда это подстегивает, иногда даже бывали ситуации, когда я становился с ними в стенку в команде, и мы, вот, я старше там на 20-25 лет, и все равно понимая, что нельзя, нельзя команду, нельзя подвести, вот, и вот это подстегивало к еще большим, может быть, там, достижениям. многих подводных камней, которые есть в этой профессии, как бы я не знал. И то, что нам преподавали в институте, это, будем говорить так, ну, это любой, любой специалист в любом направлении, когда он учится, это одно, это теория. Когда он приходит на практику, вот здесь уже идут большие нестыковки. И приходилось пересматривать очень много моментов, которые логически правильные, но в жизни они не всегда работают анализируешь то, что произошло, и анализируешь, вот, к чему ты пришел, понимаешь, что вот где-то, может быть, надо было быть, может быть, где-то мягче, может быть, где-то отзывчивее, может быть, где-то внимательнее. Мы вкладываем любому человеку, ну, можно быть, так, невидимое оружие в руки, то есть мы должны какую-то нести ответственность за последствия, которые это может быть. То есть было много ситуаций в жизни, когда когда ученики ну, не всегда себя вели корректно по отношению к другим. И понимаешь, что ты где-то упустил что-то, где-то недоработал. Мы берем э, ребенка заниматься, мы не выбираем самого сильного ребенка, мы берем этого ребенка и пытаемся из него сделать сильнее, чем он был раньше. Вот. И вот когда он растет, когда мы видим, что он меняется, когда у него появляются какие-то достижения, когда появляется падение, когда вот ребенок достиг чего-то и потом упал, поднялся и пошел дальше, ты понимаешь, что ты научил его подниматься. Многие дети приходят с проблемами, они не гибкие, не гибкие, потому что очень много времени проводят за партой, и многие родители пытаются вложить знания в голову ребенка, забывают о том, что физиологически ребенка нужно развивать немножко по-другому. Сейчас мы работаем с любым, с любым ребенком, ну, может быть, единственное, что требование это, чтобы ребенок был честным. Потому что многие приходят, и когда ты начинаешь с ним работать, вот, то есть я не люблю, когда люди обманывают, не люблю, когда воруют. Вот для меня это вот две. То есть у нас и были конфликты, когда мы просто человека выгоняли вот, за воровство. Или за систематический обман, когда он мог не ходить на тренировку, а родителям говорить, что он на тренировке. Э, многие не работают с маленькими, им тяжело, действительно, это тяжело. Это это такой вот как бы тяжелый труд, но он, он иногда дает больше, больше понимания и больше, может быть, наслаждения, потому что отдача идет напрямую. То есть ты сразу это видишь. То есть очень маленькие они еще не умеют лукавить, не умеют обманывать. И ты вот когда говоришь, и вот ты видишь, как он меняется. И потом, когда у него получается, ты видишь эту радость и, и тоже получаешь удовольствие. Вот как раз вот эта вот работа, она иногда дает, дает больше больше вот такого духовного, эмоционального, чем, ну, как бы мы уже привыкли, а нам нужно заработать, нужно там вот как бы и здесь ты иногда понимаешь, что не все меряется вот теми финансами, которые, которые нам необходимы, чтобы мы могли выжить и так далее. Чем больше например, я делаю, тем больше мне возвращается. Ну, по крайней мере это возвращается в виде или благодарности, или каких-то эмоций приятных, вот или даже воспоминаний. Почему? Потому что это тоже часть нашей жизни. Работая с детьми, мы как бы для себя продлеваем молодость, потому что свои дети выросли, там еще один подрастает, и каждый раз при, приводят новых деток, и пока они маленькие, они искренние, глазки горят, и ты получаешь удовольствие от общения, потом ты вместе с ними преодолеваешь трудности, вот когда они огорчаются, ты тоже с ними огорчаешься. Вот. и потом приятно, когда они вырастают, у них получается все удачно в жизни, они приводят своих деток. Но это вот такая вот как бы бесконечность, которая ну, заполняет все наши вот эти суеты,, которые, которые есть у нас в жизни. искренним. Главное быть искренним. Главное стремиться к совершенству. Главное стремиться к совершенству. Главное уважать других. Главное уважать других. Главное воспитывать самообладание. Главное воспитывать самообладание. Главное любить Украину.